Меня зовут Наталья Валерьевна Богданова. Я врач-терапевт и пульмонолог в клинике Катанай. Прием веду на улице Костюшка, 38. И сегодня меня попросили рассказать довольно интересную тему, на мой взгляд. Да, это кашель у наших питомцев. Тема действительно, она в целом довольно обширная и неоднозначная, потому что а, есть мнение, что если мы слышим кашель, это всегда про болезнь сердца. И действительно, к моим коллегам-кардиологам нередко попадают пациенты, у кого сердце здорово, да, и не имеют этот симптом, либо ко мне попадают пациенты, у которых есть болезнь сердца, и я им помочь не могу, да, и направляю к кардиологам. Поэтому сегодня я вам немножко расскажу, когда мы можем думать, да,